Чайник на улице у вас. На улице же он есть у вас какая-то вот накрытие. Да, есть, да. Там просто надо продакшн навести. Ну да. Кучу барахла там. А в середине в интернете посмотрите, как выглядят эти. Ну, внутри довики, взяли его свои. Да. Сварка есть. Ничего такого сложного сейчас нет. По вашему размеру все взяли, да и... А в середину оно по-любому там слева, справа поставить, типа бьешь, ну, камин этих. А слева можно поставить вертикально сварить.